Доброе утро, дорогие друзья! Сегодня мы говорим о зимних развлечениях, а если говорить о наших сына развлечениях, то одним из любимых является пригласить к нам в студию очень хорошего человека и хорошенечко с ним пообщаться. И сегодня у нас в гостях вот именно такой человек. Певица, композитор, лауреат международных конкурсов авторской песни Екатерина Соломеева. И после небольшого сюжета мы с ней с удовольствием пообщаемся. Мне кажется, что она очень любит сцену, и самое интересное то, что она пишет замечательные песни. Одна песня, которая мне очень нравится, это «Романс». Я знаю, у нее есть детский театр. Знаю, она поставила с детками маленькими сказку «Снежная королева». Вот. Они много выступают с этим театром. Соломеева человек очень творческий не, без, не безразличный. Это одно из самых важных ее качеств, на мой взгляд. Потому что Сейчас очень мало людей, которые свою активность предлагают другим. Вот, как бы все в основном стараются на себе ну, концентрироваться, а у Кати вот очень хорошо получается взаимодействовать с другими людьми, и она очень приятный человек в общении. Мне очень нравится то, что Катя делает в смысле музыки. Мне нравятся ее стихи. Я бы сказал, что они далеко не женские, да, в хорошем смысле, опять же, потому что э, очень много, знаете, э, таких эмоций, которые присущи вообще человеку в широком понимании слова, да, без, без половой дифференциации. То есть просто вот человек э, от себя что-то пытается э, дать окружающим. Я думаю, что она кировоградка, по сути, потому что для нее очень близки проблемы и нужды, вот, скажем, жителей города. Да, она очень хорошо пропитана этим всем. И в то же время, наверное, вот, она бы была таким хорошим представителем Кировограда где-то в другом месте. Через Доброго ранку, пані Катерино. Доброго ранку. Добре я, утро. я хочу е, одразу пригостити вас смачною кавою полі. Якщо ви захочете, звичайно, можете скуштувати, а всім кіровоградцям сказати про те, що зараз в сільпотах, в фуршиті є вже автомати з цим смачним напою. Дякую. Щось ви нам тут теж сачаного нанесла. Ну, розкажи. Вот вот был день Святого Николая, так. и я вам принесла подарочки от Николаичика, поэтому це очень хорошие Николаевские. А шампанское І я тоже вам открою. Да. И конфеты мені. <сум> а тобі не манчу, Гарик. Ніч, там для Гарика спеціально ще є подаручки. Вопросы есть, Тиночка, вообще? Да. К нашему гостю. Подштатники на зиму ну, я... э, Гаричук, ты, до речи, не все э, сказал, э, скажем так, титулы нашей сегодняшней гости, потому что Катерина является еще лауреатом международного конкурса «Майбутнее Европы». Правильно? Да, да, да. А вот что это так. за конкурс, кстати? Расскажите пожалуйста. Это конкурс, который впервые проводился в Кировограде на международном таком уровне. И мы принимали участие Кировоград. Вот, в общем, очень много первых мест получилось. В частности, я как композитор представлена была конкретно как авторская песня. А кто вот, были соперниками? Но соперники были и как по Украине, так и за рубежа, Чехословакия. Вот, вот поэтому открыли такой международный конкурс. Начало положено, в дальнейшем будем смотреть, вот какие конкурсы. Но они пообещали в качестве главного приза тур по Европе? В будущем, возможно, да. <laughs> так. Катя, вам нужен какой-то личный импресарио? Я могу, кстати, и костюмы носить, если... Хорошо, обязательно подумаем над этим вопросом, обязательно. Да, да, Катя, Здесь. я уже не костюм ну. <laughs> Катя, у вас в выходят песни, как бы про это уже сказали и ваши друзья, которые в сюжете а, говорили про вас. Вам замовляют песни, так? Да, да, есть специально э, написанные проекты, вот мы, например, с моей подругой-коллегой по работе Оксана Сачук, мы пишем с ней э, песни, вот началось все с проекта написания песни «Городу», потом мы пошли дальше, написание проекта «Гимн города», угу. да, да, э, вот такой был проект. Писали для школы. У нас в прошлом году был юбилей музыкальной школы номер два имени Майтуса, и мы отмечали юбилей филармонии, и мы написали специально туда тоже вот такую вот песню гимн школы совместно с Оксаной. Угу. Ну вот гимн Кировограда, который сейчас, да, сегодняшний, это ваша работа? Нет, это не моя работа. Выбрали по конкурсу пес гимн э, притулы Бориса Васильевича вот но ничего но у нас больше получилось как молодежная песня mm. такая. вот поэтому в будущем мы будем стараться более патриотичнее Если я гимн думаю, то гимн я думаю с Виком, Катя думаю. <laughs> да Тепрый. патриотика придет. я думаю что все-таки ну выбирали видимо да из учетов патриотизма да. и какой-то классический да у нас же взрослые люди подходят э, с классикой какой-то ко всему да, все должно быть мощно централизовано и так далее. А у молодежи уу, сердце распашку, весна. Вот, да. Было бы, кстати, здорово. Единственный такой был бы гимн на Украине, который такой веселый и замечательный. Да, это были первые, получается, проекты, такие действительно сориентированные на, на город. Вот. А, ну, до того была тематика, ну какая, ну любовная, лирика. Вот, вот так вот, как началась «Любовь в сердце» где-то там в подростковом возрасте, так вот сразу и песни начались писаться. А что надыхает, ну, на написание песен? Есть такая информация, что пісень ваших було было написано в ванной. Не только в ванной, как Так в ванную студию. В ванную студию будут написаны очередные Или хотя бы душевую кабинку, как бы можно, трошки. Ну, вдохновением для творца есть многие факторы такие вот и события какие-то в жизни и люди конкретные или вот придуманные образы пережитые какие-то эмоции или, ну вот все что угодно все что под руку попадается вот как говорится что вижу да то мы пою вот так и получается очень даже часто не предусмотрено, как-то спонтанно рождается что-то нечто такое что потом вот людям нравится и они это поют Потом. Слушайте. Катюш, ну вот я правда, я слышал такое выражение: да, поэт пишет очень здорово и продуктивно, когда ему плохо. Да, когда нам весело, мы веселимся. А когда да, на душе кошки шкребут, вот и Когда просыпается -то... творчество, берешь в руки, вдохновение, да. Ну, судячи по всему, Гаричу, это завжди. Ты высылал. вообще никогда не писал, ты да, не Кстати, у меня, между прочим, дорогая моя, есть сборничек стихотворений, их 25 штучек. О них мало кто oh. знает вообще. <звучит> я меня тоже было в этой Обязательно надо <с будет устроить, да, вот в прямом эфире. поскольку Катя композитор, я думаю, тебе нужно обратиться и, возможно, выйдет какая-то песенка. Совместное творчество, да. Я думаю, что мы перевернем этот мир, Катя. Да, да, надо что-то совместно написать. Катя, а сколько в арсенале у вас уже есть песен? вы их не рахуете? Ну, я уже, да, сбилась со счета. но вот так, больше ста песен точно есть. Вот. В обиходе, те, которые как бы называем мы шлягеры, хиты, ну вот тоже есть достаточное количество песен, которые вот часто я исполняю на своих концертах. Друзья и родные любят эти песни, поэтому часто они используются и как бы исполняются везде и всюду. Ну, а уже записали альбом, диск? Ну, альбом планируется, вот, постепенно это просто треки выпускаются, э, или живые записи с концерта, вот, в интернете можно послушать, видео, аудиозаписи есть. Поэтому, если интересует, всем можно, всем можно посмотреть, послушать и познакомиться с творчеством. На ютубе Екатерина Соломеева, э, концерт в Сан-Франциско, лайв. не питання, можна Катю, ну тоді хотілося б якийсь невеличкий кусочок з вашої, я не знаю, давайте так, з вашої улюбленої пісні. От є у вас якась пісня, яку вам подобається найбільше виконувати? Або та пісня, яка а, полюбилася найбільше кірвоградцям? Я впевнена, що всі пісні хороші, ну можливо, можливо, є якась. І хотілося б, аби ви в студії нам заспівали. Ну, добре. Неначе вирі. Летять мої Не наче лелеки у небі, думки мої летять, а серце палає, на тебе чекає, що ночі бажає, до болю кричать, те. наше серце чекає на тебе. Катюш. Молодець. У прям йокнуло, честно. <связываю> ну <туди связываю> тоді точно напишемо щось. Класно. Катя, ну а про театр расскажите нам еще, это театр? Да, ну за театр, вот я немножечко поправлю, театр организовала вот эта же самая моя подруга, с которыми пишем песни, коллега в музыкальной школе Оксана Сачук, она является руководителем театра, режиссером, вот я непосредственно реализую, благодаря ей реализую себя как актер, как ваша коллега в этом театре, и недавно вот было открытие елки, мы там представили представляли мюзикл про кошек, вот, и вместе с детками открывали елку мюзиклом, вот, mm -hmm. вот такой проект. «Снежная королева» также была поставлена, сказка музыкальная, в музыкальной школе у нас. Ну, я играла непосредственно «Снежную королеву», может вот быть, я даже только та... хотел спросить, да, кто вот, играл. Вот «Снежную королеву», которая вас заморозила сегодня с утра. <связывая> Катю, мне кажется, что... <связывая> я помогла вашей уборщице. <связывая> Катю, <связывая> Катю, Катю, мне кажется, что вы по натуре все-таки Герда, а не «Снежная королева». Ну, можно и этот образ попробовать, да, мы же актеры, любой образ можем применить на себе. Катю, вы и и композитор, и спевачка, а хотите какие-то, может в планах еще какие-то, добыть какие-то профессии? Есть еще, я еще да, участвую еще... в практике проекте, не проект, а хор, муниципальный камерный хор и Любовича Юрия Васильевича. Я являюсь артистом хора, и у нас очень тоже много выступлений, концертов, гастролей. И вот 24, 22 числа в Восьмеркино будет, скажем так, открытая репетиция, и мы готовим очень серьезную программу, поэтому и в хоре я себя реализую как артист хора. На этой открытой репетиции можно побывать? Обязательно, конечно, да, да, можно прийти. Мы обращаемся к нашим да. телезрителям. С удовольствием можно придите, побывать. посмотрите на открытую репетицию. Ну, мало ли, человек увидит репетицию, да, и потом захочет тоже. Как и вы, Участвовать, или? да, в хоре. В ну вот хоре. есть еще проекты, вы сказали, что, что еще такого есть. Мы занимаемся э, вот такой вот творческой деятельностью. Э, если слышали, у вас в гостях был Андрей Кадыгроб. Э, у него есть галерея, в которой мы организовываем творческие встречи, музыкальные вечера, посвященные определенной какой-то тематике. Или презентация книги у кого-то. Вот мой день рождения мы отмечали всем Кировоградом, так вот музыкально и вот. И у нас какие-то... Мы приглашаем молодых музыкантов, то есть мы открываем какие-то таланты, мы проводим благотворительные аукционы, какие-то акции, открыли скульптуру, вот, вот эту такую интересную на Шевченко-стрекоза. Стрекоза. Да, ну в общем очень масса проектов, все, что касается творчества, стараемся везде вот так вот себя реализовать. Хорошо, Катюш. Мы с сыночкой, вот ты нам сказала, есть ли какие-то другие про профессии или где-то себя еще реализовать. Я думаю, что мы с Иной пожелаем вам реализовывать себя исключительно в направлении творчества, потому что там у вас работа не початая край. край. вот именно, да. Спасибо вам, вы... Не Да, здесь. были... Спасибо Катя, что вы сегодня до нас пришли, вам подальших успехов в творчестве. Я вам желаю, чтобы ваши песни замовляли... Наші, так скажемо, найвідоміші зірки, і щоб відвалювали вам такі гонорари за, за ці пісні. Е, всього вам коротше кажучи, найкращого і хороших пісень, які от так от від яких отак от, от буде йокаць, як у сьогодні ага. дякую да. Спасибо Спасибо. вам бальба, Спасибо Спасибо. друзі. після небольшої музикальної паузи, ми знову в ефірі.